Мы едем на ярмарку, на ярмарку. Mm -hmm. Да, да. -да. Mm -hmm. Короче, перч, покупочка уже есть у лично. Вот такие вот два просетика и такая вот овечка. все вместе 200 крон вышел. в принципе, супер. Вот там вот по всему, а там вот. так вот выглядит изнутри все. А там вот везде по цифре и там и еда, и на еда, и барахолка, короче, все вместе. Класс, огонь. Ага. Покупочки номер два. Ну, моя номер два, либо номер один. А такие вот аметисты просто. По 60 крон. Обалденно. Там еще это такие самолетик выплыть. Вообще. Вот а там вот такая лавочка. А там вот мы Вот так вот. Если там я уже потратила много денег. Там вот такие-то Да, я как-то это все делаю. Атмосфера тут реально дуже просто классная, супер -прово. Ты идешь, и тут реально все ощущается, не знаю, по-другому. Короче, у нас есть такие пакеты про еды. Тут плов. там, ну, русский, украинский, короче, мужик был, думаю, украинец. И там еще, то есть там именно платочка, там русскоговорящий русскоговорящих И еще купили десертики, там уже дома покажу. И всякие такие вкусняшки, короче, еще потратила. У меня было мало времени. А мне было как раз, то есть я от больше, от для меня был уже прибор. Ну, короче, мы разные. Ну, так, в принципе, все супер. Обзорчик еды, который мы там купили на ярмарке. Вот. Всю булочку нам дядюшка дал в подарок. Но вообще у нас стоило 30 крон здесь. Вот. Сервис вот такие вот. Тут вот ну, таких вот. То есть 500. 400-500. И вот такая вот морковка по-корейски с огурчиком. Тоже прикольно. Типа, это все 200 крон. Не дешево. Но вкусно. Зато тут ерунда. И вкусно. Такая булка тоже прикольная. Да. Снимаю обзор уже на следующий день. У нас с них, из нового. Так вот, первое, что купила, это была такая вот овечка. Она тоже миленькая такая, прикольная. <laughs> так, <мяненькая>. Реально, да. <laughs> Потом еще сразу же вместе с ней я купила такие две фенечки. Тоже такие миленькие, прикольные. И это есть вообще, это обалденно. Это аметист, вроде. Аметист. Короче, Такие-то кристаллики. Мне лично тоже дуже, дуже нравится. Я прям его побачила и поняла, что это мой аккаунт. Он такой дуже прям вау. Мне прям сердечко впал, запал сразу. Вот так.